Якутская торгово-промышленная палата образована в 1991 году как негосударственная, некоммерческая организация. Торгово-промышленная палата Республики Саха-Якутия объединяет более 145 членов, которыми являются предприятия и фирмы, зарегистрированные на территории Республики Саха-Якутия. Задача торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия – предоставлять возможность для развития деятельности как членов торгово-промышленной палаты, так и всех желающих успешно работать как на внутреннем, так и на внешнем рынках. Миссия Якутской торгово-промышленной палаты, как части системы торговых палат России, быть независимым и компетентным голосом деловых людей Республики Саха-Якутия. Деятельность служит повышению инвестиционной привлекательности Республики Саха-Якутия, развитию новых видов и повышению качества товаров и услуг, а следовательно экономическому развитию региона и повышению качества жизни населения. Основным стимулом для вступления организаций предпринимателей в Якутскую торгово-промышленную палату является защита их законных интересов. Палата стремится стать организацией, объединяющей предпринимателей Якутии для реализации реальных, экономически обоснованных проектов, направленных на улучшение жизни населения республики и привлечение инвестиций российских и зарубежных партнеров в якутские бизнес-проекты. Торгово-промышленная палата Якутии должна стать действенным и регулирующим центром взаимодействия бизнеса с государственными органами Республики Саха-Якутия и Российской Федерации. Вступая в ряды торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия, одновременно сразу же этот представитель бизнеса рассматривается на вступление в торгово-промышленную палату России. И наши возможности должны быть однозначно, использованы во всей работе. Торгово-промышленная палата этим и будет заниматься. Поддерживать всех, кто хочет творить, мыслить, переходить в новые качества своей жизни. Это просто должна быть практика использования возможностей общения бизнеса и государства. Мы посередине. Торгово-промышленная палата. Я еще раз подчеркиваю, что проведенные два форума научно-технической интеллигенции не дали результатов. Это не моя оценка. Это оценка самих участников этих форумов. Два форума провели. И президент ими недоволен по одной причине. Потому что вырабатываются общие рекомендации. Никому не сказано, так как заниматься, как повышать. Вот она, возьмите золотая промышленность. И расскажите мне, и назовите мне фамилии инженеров. Прогрессивные формы сегодня, золото, где рудное золото, рассыпное золото, где, что, где вы прочитали за последние годы опыт работы этих инженеров. Я не читал, я не видел, не слышал. А мне бы интересно было. И не только мне, а всем, чтобы повторять этот опыт, достигнутый в наших условиях, именно в северных, где чем славилось Якут-золото когда-то. Так кто корпоративно будет сегодня объединять их? Ну, наверное, свой корпус инженерный, горных инженеров. А возьмите зооинженер. Ну хорошо, нету больше совхозов. Что теперь делать? Что будут делать инженеры? Цель-то у них какая? Работать не просто с животными. Это же повышение продуктивности животноводства. Это целая сфера деятельности. 5 лет чему учили зооинженера? Где результаты? Констатировать факты, что у нас не хватает комбикорма, что молоко у коровы только на языке, и пошло-поехало, тогда и дело снабженцев, и денег. Где механизация? Где многое другое, то, что внедряется? Инженеры должны быть и продвигать все, что сегодня накоплено, опыт работы. Нужно вернуться. Мы уже прекратили разваливать страну-то. Мы перешли в другую стадию. От стабилизации
Мы говорим, вот эта стабильность, но все стабильность, дальше-то нужно развивать. А развивать мы можем только через инженерно-технические решения, внедрение технологий, а как по-другому, я не понимаю. Поэтому цель нашего конкурса – выявить лучших инженеров, это на конкурсе. И если их будет, вот я даю оценку, меньше 100, а знаете, в чем причина? Что их сегодня не могут определить? Потому что руководители предприятий, организаций, те, которые имеют этих инженеров, они, видимо, недостаточно стимулируют инженерный труд, используют его. Вообще надо инженерам быть более самолюбимыми и честолюбивыми. Я не буду сейчас призывать там, что инженер это звучит гордо. Нужно поднять сегодня не просто слово профессию, нужно формировать инженерную элиту в нашей республике. Это суперинженеры. Наши полярные инженеры, летчики полярные, были самые признанные. А что такое полярный летчик? Кто им обеспечивал? Значит, наши авиационные инженеры лучшие в Российской Федерации, в мире. Подготовить в таких условиях самолет, безопасность полетов обеспечить. Поэтому я считаю, что конкурс «Лучший инженер», который мы проводим, это будет достойным, я бы сказал, вызовом сегодня и ответом всему обществу, что, я напомню, президент Российской Федерации в прошлом году провел несколько совещаний, значит, на Магнитке, в Новосибирске, в Москве, и все по поводу подготовки инженерных кадров. Страна вся обеспокоена, а год прошел, вот, я полностью поддерживаю президента. Мы должны перевернуть сознание, абсолютно. И сегодня инженерное образование должно быть главным, основным, конкурсным, в конце концов. Должен идти отбор. И к этому есть предпосылки. Нам нужно обязательно создавать транспортный институт. И об этом нужно говорить на этом съезде. Не ограничиваться факультетом автодорожным. И об этом говорить смело, поскольку мы республика, чисто, как говорят, инфраструктурная. Что это такое? У нас связисты должны быть самыми лучшими связистами в Российской Федерации. Лучшими, понимаете? Значит, их нужно выявить лучших, поблагодарить и подтянуть. У нас есть династия инженеров. Обо всех нужно говорить. Умалчивай. Этого нельзя делать. И поэтому я считаю, что у нас очень много и других прекрасных профессий, и про других мы будем говорить. Но это не конкурс, еще раз говорю, что инженер с инженером начнет перетягивать какой-то канат, палку там или еще что-то. Это люди, которые уже проявили себя как инженеры. Инженерно-технически грамотный специалист, который ежедневно, ежечасно внедряет технологии по той специальности, которую он выбрал. Будь это инженер-водопроводчик, электрик, зооинженер, радиоинженер, горный инженер. Специальностей-то масса инженерных, а инженерные технологи по переработке пищи. Тогда не будет у нас таких пирожных, понимаете, от которых травиться будут. Разве позволит инженер-технолог со специальным образованием выпустить, подписать? То есть я еще раз говорю, что качество жизни в республике Саха-Якутия зависит прежде всего от инженерного обеспечения всего и вся, начиная с выпуска автобуса на линию, чтобы он был безопасно обслуживал и так далее и тому подобное. Вот это я понимаю цели, задачи нашего и съезда инженеров, первого съезда инженеров, и конкурса. И поэтому наше обращение, чтобы не надо принижать, еще раз говорю, звание инженера, его достоинства. И поэтому я обращаюсь к руководителям разных форм собственности. Сегодня, повторяю, нет таких вот корпораций. Что такое? Из всего строительного комплекса представили 3 инженера. Из связистов 2 инженера. У нас 78 предприятий только в связи, которые обслуживают нас сегодня. Всякие разные услуги связи. Так там кто? Одни менеджеры, что ли? Я почему так говорю? Потому что наболело, понимаете? И я считаю, что мы хотим сделать не какую-то революцию техническую сразу, а вот внедренческую часть,
рационализацию изобретательства сделать престижной работой. И об этих людях должны знать все. У нас очень много примеров, очень много хороших инженеров. Я бы сейчас назвал их, но и мы о них узнаем в ближайшее время. Такие у нас инженеры есть. В октябре 2011 года начался сбор заявок на первый республиканский конкурс «Лучший инженер Якутии», который приурочили к первому съезду инженеров республики. Конкурс проводился Торгово-промышленной палатой Республики Саха-Якутия совместно с Государственным комитетом Республики Саха-Якутия по инновационной политике и науке. Всем министерствам и ведомствам республики было рекомендовано своим подведомственным предприятиям выдвинуть кандидатуру к участию в конкурсе. Успешно проведена работа, выявлены лучшие инженеры нашей республики. Это очень важно, поскольку цели и задачи, когда мы ставили, это выявление профессиональных кадров именно инженерного обеспечения на предприятиях, в наших организациях. Это важный элемент всей работы, о которой сегодня очень много говорят. Это и внедрение инновационных технологий, и вообще соблюдение на предприятии, в организации технологического постоянного присутствия. Это задача инженера. Развитие, обновление. В конкурсе приняло участие 74 представителя инженерного сообщества Якутии из 10 улусов и города Якутска. Лучших выявляли в 14 номинациях. Жюри конкурса во главе с президентом Торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия Владимиром Челеновым выбрало 27 лучших представителей инженерного сообщества Якутии. В заключительный день работы первого съезда инженеров Республики Саха-Якутия в зале Саха-театра имени Аюнского победителям конкурса были вручены дипломы и серебряные с позолотой знаки «Лучший инженер Якутии». Что значит, еще раз повторяю, инженер, лучший инженер? Это тот, который достиг определенного своего удовлетворения. Это его личный, я бы сказал, свой не предел возможностей, а на этот момент он получает истинное наслаждение, удовольствие от работы. Потому что он в поиске, он новатор, он рационализатор. И когда представляли трудовые коллективы, они четко говорили об этом в своих характеристиках, в оценке этих людей. Многие уже имеют свои патенты, изобретения. Это уже люди, которые, так сказать, состоявшиеся инженеры. Вот на их образе мы будем воспитывать наши молодые инженерные кадры. Торгово-промышленная палата республики проводит различные встречи, консультации, семинары. Проведена серия круглых столов. Один из них был посвящен проблемам распространения книжной продукции и периодических изданий в республике. В работе круглого стола приняли участие представители ведущих газет, Национальной библиотеки, книжных издательств и Федеральной почтовой службы России. Круглый стол обозначил проблемы периодических средств массовой информации. Одной из самых главных договоренностей является подписание соглашения о сотрудничестве между Управлением Федеральной антимонопольной службы и Торгово-промышленной палатой Республики Саха-Якутия, целью которой является совместная деятельность по оказанию содействия предпринимателям. Торгово-промышленная палата – это тот орган, который должен консолидировать малый и средний бизнес, определять его точки соприкосновения, взаимодействия с органами власти как федеральными, так и республиканскими. Конечно, это взаимоотношения малого и среднего бизнеса с крупными компаниями, как Якутскэнерго, Саха, Транснефтегаз, допустим, Саха-Телеком и так далее и тому подобное. И очень большое, конечно, у нас большая работа совместно с торгово-промышленной палатой – это устранение административных барьеров.
За круглым столом прошла дискуссия на актуальные темы: нарушение антимонопольного законодательства в области рекламы и интернет-технологий, проблемы и их правовое решение, и изменения в антимонопольном законодательстве по торгам. В ходе заседания были затронуты вопросы роста цен, ценообразования и конкуренции на продовольственном рынке республики. Принято решение о проведении семинара в сфере антимонопольной политики. Мы уже за это время подготовили 4 эксперта в Иркутске и в Москве. Допустим, если возникают вопросы, они возникнут однозначно, когда мы говорим о конкурентных вот этих всех вещах, и плюс о потреблении некачественной или какой-то другой, нужна экспертиза. Нужна экспертиза. Значит, по закону о торгово-промышленных палатах, кроме нее никто не должен этим делом заниматься. Независимая экспертиза – это удел торгово-промышленной палаты. Я внес предложение президенту сегодня назвать этот год, или не назвать, а объявить год годом качества. Второй четверг ноября месяца каждого года ООН и европейские сообщества, ну и в России, естественно, проводится День качества. Но обнаружилось, что в республике отсутствует вообще система управления качеством. Это не только продукция и не только услуг. Вот стрижка там, как у нас с Сергеем, модная. А вот качество жизни, только что элементы которого мы с вами раскрывали через рыбу, через молоко, через вот цены, через другое, пятое, десятое, ну, за исключением, может быть, Аланхо и якутской эстрады. Вот тут у нас в якутской эстраде у нас качество выше, чем у татар, мордвов, чуваш вместе взятых. А вот в остальном качество уступает. Качество жизни. А президент Республики Саха сказал, что главным и в его программах должно быть комфортное проживание в Республике Саха-Якутия и, естественно, качество. Палата предложила ввести контроль за доставкой периодических изданий до отдаленных улусов республики. Для этого будет проведен в январе будущего года круглый стол с участием транспортных компаний Якутии и правительства республики. Кроме налаживания взаимодействия государства с предпринимателями, в функцию торгово-промышленной палаты входит изучение и анализ предпринимательской деятельности, развитие государственной и муниципальной поддержки бизнеса, проведение политики социальной ответственности предпринимателей и их объединений. Для решения этих задач при палате начал свою работу Третейский суд. Одним из самых главных направлений является развитие экспорта товара и услуг, оказание практической помощи организациям и предпринимателям в установлении деловых связей с российскими и зарубежными партнерами. В рамках этого подготавливается соглашение о сотрудничестве с Казахстаном и Республикой Беларусь. Исходя из практики работы Торгово-промышленной палаты России и других торгово-промышленных палат, у которых богатейший опыт, уже около 20 лет, можно сказать, что польза конкретная. Допустим, Торгово-промышленной палатой была инициирована разработка и принятие закона о развитии малого и среднего предпринимательства у нас в России. Последние инициативы по законодательству, по тем же патентам и так далее, по снижению налогового, я бы сказал, такого, не пресса уж, а вот последних, по страховым взносам и так далее, Торгово-промышленная палата занимает очень четкую позицию. Она выражена в конкретных документах, то есть это не просто констатация фактов, а это все на основе изучения положений на местах. Мы должны брать предприятия конкретные, нашего хлебзавода, к примеру, и если видим, что последние документы, я имею в виду налогообложение или какие-то другие факторы, влияющие на удорожание продукции, на снижение или увеличение рисков, или еще что-то, я не буду сейчас говорить, допустим, в той же кредитной политике, у них очень много проблем по транспортному обеспечению, по сохранности. Конечно, это сразу будет обобщаться и превращаться в предложение не только для правительства Республики Саха-Якутия, для законодательных органов, но и в Российскую Федерацию. Кстати, нас на это настраивает Торгово-промышленная палата России, чтобы мы именно с мест все это дело изучив, обобщив, туда выдавали в виде рекомендаций. Но откуда будет знать Центр, если не от нас? Вступая в ряды Торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия, одновременно сразу же этот представитель бизнеса рассматривается на вступление в Торгово-промышленную палату России. И наши возможности должны быть однозначно использованы во всей работе, всеми бизнес-структурами. Кстати, об этом совсем конкретно говорил президент республики Егор Афанасьевич Борисов в своем послании. Он прямо от души говорил, хватит, что ждете-то, давайте, берите, несите, делайте. Я думаю, что Торгово-промышленная палата этим и будет заниматься. Поддерживать всех, кто хочет
творить, мыслить, переходить в новые качества своей жизни. Это просто должна быть практика использования возможностей общения бизнеса и государства. Мы посередине. Торгово-промышленная палата. Подведены итоги голосования по республике на выборах депутатов Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации 4 декабря 2011 года. На основании протоколов территориальных избирательных комиссий Центральная избирательная комиссия Республики Саха-Якутия установила, что в Республике Саха-Якутия были зарегистрированы и включены в списки для голосования 625 569 избирателей. Приняли участие в выборах депутатов Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации 3075 683 избирателя или 60%. В этот же день, 4 декабря 2011 года, проводились дополнительные выборы народного депутата Республики Саха-Якутия по Центральному одномандатному избирательному округу номер 4 города Якутска. В ходе выборов депутатом стал Владимир Михайлович Членов, президент Торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия. Вот сразу хочу всем сказать огромнейшее спасибо. Я уже выражал его. Еще раз будет такая у меня возможность, я сказал бы большое спасибо. Не просто всем, да? Прежде всего избирателям за доверие, это раз, они делали выбор. Второе, моим организаторам. Это штаб, который у меня работал честно, профессионально. Это люди, которые смогли организовать мое взаимоотношение с избирателями. Вот это очень такая работа, согласовать время, там, место и так далее, и так далее. Всем, в общем, всем, кто в этом процессе участвовал. И заранее хочу сказать, что я хочу остаться на этой работе, чем я занимаюсь. Вот сейчас, да. Потому что здесь у меня есть возможность реализовать, во-первых, свои программы, не личные, а в торгово-промышленной палате. Очень серьезные планы. Есть поддержка президента. Я сегодня являюсь членом президиума и правления торгово-промышленной палаты России. Только завязался очень много. Поэтому я никуда не собираюсь. И хочу заранее упредить. А депутатам я буду использовать вот это, как бы сказать, одну из основных ветвей нашей власти. Законодательную, контрольную и так далее. Вот во благо людей, о чем я много раз говорил. Центральная избирательная комиссия Республики Саха-Якутия установила, что с большим отрывом победу на выборах на территории республики одержала Всероссийская политическая партия «Единая Россия». Сегодня на рынке большое количество разнообразной продукции, товаров и марок с самыми различными ценами. Каждый потребитель выбирает тот товар, который для него представляет наибольшую ценность, исходя из своего представления его необходимости, полезности, но прежде всего качества. К сожалению, не всегда выбор оказывается верным. Большинство выставленных на рынок товаров в полной мере не соответствует стандартам качества и безопасности. Обязательная сертификация на ряд товаров была отменена, а самостоятельно определить качество того или иного продукта не всегда удается. На территории Якутии нет предприятия, кроме федеральных органов, осуществляющих постоянный надзор и контроль качества продаваемой продукции. Президент республики поставил задачу усилить ответственность товаропроизводителей и надзорных структур перед потребителями. Одним из мероприятий, направленных на решение данной проблемы, стало проведение конкурса «100 лучших товаров Якутии». Это республиканская программа, стимулирующая предприятия и организации к повышению качества, конкурентоспособности продукции и услуг. Основной задачей конкурса все же является выявление лидеров в области качества. Конкурс проводится по 6 основным номинациям: продовольственные товары, промышленные товары для населения, продукция производственно-технического назначения, изделия народных и художественных промыслов, услуги для населения, услуги производственно-технического назначения. Россия проводит такой конкурс ежегодно, уже 20 с лишним лет. И это очень почетное участие в этом конкурсе, поскольку выходит каталог лучших товаров России, и на них ориентируются очень многие
во-первых, и, значит, участие в аукционах, в конкурсах, сегодня вот электронные, значит, торги, да, все равно люди должны представлять, что это за товары, кто их оценил, какой они имеют вообще, так сказать. Я думаю, что польза от этого конкурса просто неизмеримая, поскольку, я еще раз говорю, жители Республики Саха-Якутия будут ориентироваться и знать, что у нас вот такие товары есть. Я хочу, чтобы вот эти ответственные люди, которые в улусах, руководители министерств, руководители предприятий, это же престиж. Это, я бы сказал, даже самолюбие и честолюбие человека. В этом году в конкурсе приняло участие 106 предприятий, 18 из них города Якутска. На конкурсе предоставлен широкий ассортимент колбасной, кондитерской, рыбной, мясной, молочной продукции. Кроме того, ликероводочная, пивная, квасная продукция, безалкогольные напитки, приготовленные по уникальным рецептурам. В номинации «Изделия народных и художественных промыслов» представлены изделия из меха, дерева, конского волоса, мамонтовой кости, керамики. Ювелирные изделия из золота и серебра также представлены на суд комиссии. Комиссия, в состав которой входили эксперты общества Саха-сертификации и Торгово-промышленной палаты Якутии, отметили высокое качество товаров. В Торгово-промышленной палате республики состоялся завершающий этап республиканского конкурса «Новатор-2011». Участники конкурса представили комиссии свои работы. Так, в конкурсе было подано около 40 заявок. Практически все работы новаторов и изобретателей жюри отметило как нужными и интересными. Действительно, изобретения и идеи, созданные самими жителями Якутии, учитывают условия Крайнего Севера. В своем выступлении президент Торгово-промышленной палаты Владимир Членов отметил о необходимости развития и продвижения изобретательских и рационализаторских движений. Внедрение в жизнь нужных для Якутии идей может оказать благоприятное воздействие на экономику республики, а главное – принести огромную пользу для населения. «Новатор 2011» – это абсолютно, я бы сказал, детище Торгово-промышленной палаты, поддержан Академией наук, Министерством предпринимательства и другими министерствами. Но почему Торгово-промышленная палата? Да потому что надо каким-то образом создавать условия для нашего бизнеса. Бизнес в условиях Крайнего Севера, он обязательно будет неповторим. Будем оценивать, наверное, по полезности, по эффективности. Значит, будем смотреть, конечно, это однозначно один из критериев будет экономической эффективности. Тот, который больше, значит, принесет и пользу изобретателю, и, конечно, предприятию, коллективу, обществу. Ну, вот такие будут критерии. Усовершенствование китайского трактора, изобретение вездехода, железнодорожной цистерны, пилорамы и других необходимых средств – все это является многолетним трудом и полным энтузиазмом местных самоделкинов. Идеи молодых новаторов тоже весьма интересные и могут достойно войти в практику. Так, студентка ЕГТ Радмила Соломонова рассказала о разработке технологии изготовления упаковочной бумаги для длительного хранения овощей и фруктов из вторсырья. Оказывается, в материале, изготовленном из циолита и макулатуры, овощи и фрукты можно хранить несколько месяцев. Проект студентки Дианы Поповой тоже вызвал большой интерес комиссии, который рассчитан на будущее республики. Эстакадное дорожное строительство с использованием буро-набивных свай в условиях севера было бы практичным. Работы изобретателей оценивают представители Министерства предпринимательства, Торгово-промышленной палаты, Института технических проблем Севера, Арктического инновационного центра при Северо-Восточном федеральном университете имени Аммосова. Всех участников наградят дипломами Торгово-промышленной палаты, а самым лучшим будут вручены призы спонсоров. В рамках Республиканского форума духовности Торгово-промышленной палаты Якутии был проведен круглый стол дискуссии «Духовность и бизнес. Совместимы ли?». Во время проведения круглого стола произошла жаркая полемика, в ходе которой выяснилось, что бизнес и духовность – неотъемлемые понятия. А предприниматели больше, чем кто-либо понимает в духовности, и тема круглого стола задана некорректно.
Правильнее было бы поставить вопрос, совместимы ли духовность и государство. Главным моментом круглого стола явилось одобрение представленного на обсуждение Кодекса чести предпринимателя. Основная цель Кодекса – следование принципам и правилам деловой этики и моральной ответственности перед обществом. Этот документ был создан 100 лет назад русским предпринимателем, тогда еще царской России. Вот они, те самые люди, которые, почувствовав вкус бизнеса и ответственность перед обществом, приняли эти принципы ведения хозяйствования. Их 7. Значит, они очень четко выражают, для чего это сделано. Я сейчас не буду их перечислять, поскольку я думаю, что мы в отдельной программе это дело покажем. Это первое. Ну а в последующем, значит, когда у нас страна вернулась к нашему основному сегодня конституционному, значит, праву ведения рыночной экономики, значит, промышленники России в 1995 году подтвердили, что да, именно этот нравственный свод правил хозяйствования является для нас сегодня основным. Кроме того, Русский православный собор, Народный собор, принял свод нормативов, норм и правил, вот то же самое ведение бизнеса по хозяйствованию. Там 10 таких основных правил. Завершилось заседание вручением медалей Торгово-промышленной палаты Российской Федерации за заслуги в предпринимательстве, благодарностей и почетных грамот Торгово-промышленной палаты Якутии, а также вручением членских билетов и свидетельств. На сегодня количество членов палаты Якутии увеличилось до 212. И это именно то сообщество предпринимателей, которые всерьез задумываются о духовности и способны продвигать ее не только словами, но и реальными действиями.